Я благодарю Катю за этот потрясающий опыт нейрографики. На самом деле техника, практика, которая выразилась вот в таком рисунке, для меня отразила очень много внутренних аспектов, аспектов про боль, аспектов про детскую психотравму, аспектов про выражающуюся сейчас проблему в психосоматике. И вот такая работа, которая у нас была с Катей проведена уже 2 дня назад, на сегодняшний день показала мне, как можно работать с физикой, то есть с самочувствием, с физическим телом, через рисунок, не только через работу с установками, хотя мы вначале проделали очень круто, что мы уделили много времени как раз-таки вот этой работе, которую мы проделали в начале с установками. То есть мы писали негативные убеждения, писали негативные установки, прорабатывали их, трансформировали. Но такую практику я делаю уже очень много лет, и в целом как бы я с этим работаю, с установками. Но, видимо, моему мозгу не хватает какого-то еще действия, чтобы эти установки во что-то трансформировались и заякорились как новая реальность, как новая материализация. И как раз-таки рисунок с цветом, с движениями, с линиями — это та самая вот возможность трансформировать из просто мысли-формы в действие, позволила вот материализоваться. Материализоваться очень быстро. Я могу сказать, что опыт, который мне был необходим, я его, проявив смелость и готовность, осуществила уже на следующий день. И, в общем, никаких негативных симптомов я не почувствовала. Вот, то есть работа на физическом теле, работа с теми проблемами, которые есть в теле, со здоровьем, может быть также проработана с помощью такой классной практики, как нейрографика. Вот, спасибо, Катюш, большое за этот опыт, за эти знания, за эти навыки.